Если мы посмотрим на себя со стороны, мы сами удивимся на свое поведение. Мы хотим, чтобы люди были терпеливыми и благожелательными по отношению к нам, а сами гневаемся. Мы хотим, чтобы к нам проявляли великодушие и щедрость, а сами скупимся. Мы хотим верности, искренней дружбы, любви, заботы, а сами не даем этого другим. Как удивительно, мы ищем совершенство других, а сами не хотим меняться. Ведь Всевышний Аллах не изменяет положение людей, пока они не изменят сами себя. Уважаемые братья и сестры, улучшайте свое внутреннее состояние, очищайте свои души, любите и будьте любимыми.